Березовичек. Молоденький. С почином у нас. А? Какой хорошенький стоит. А, тут их два. Тут их два. Три. Вот. Смотрите. Какой маленький. Вон еще. Идем, девушку ведем. Девушка потерялась. Будем выводить ее на дачный массив. Вот. Старенькие. Были в понедельник, полно было старых. А теперь сегодня у нас четверг. Опять старые. Вот тут и рвать не буду. Тут вообще старенькие. Да, что там? Бабочки, конечно, в этом году просто нас радуют. Ну, тут немножко чувствуется, что дождь прошел. В прошлый раз, в понедельник, мы еле домой добежали. Такой дождь был неплохой. Надо посмотреть, что там на даче творится. Ну, в лесу чувствуется, что дождь был. А що його вірить? Кожа в нас яка? Вот, разговариваю с девушкой, собираю грибы. Красавчики. О, еще один. Еще один. Какая вот эта полянка хорошая. Мы вот приходим на нее и собираем бабки под березовички. Видите, какой букетик. Ну, что там. Вот. Есть бабочка, есть бабочка. Бабочка, бабочка. Ну, что там еще? Опять бабочка, бабочка. Да. Те как стоят. Три штучки. Ой, не, вижу еще. Вот. 4. Вот смотрите. Смотрите. Вот так. Так, 3. А, не, еще, слушайте. Еще. Вот, смотрю. Смотрите. Вот бабочка. И вот еще. Мош, ты что пропускаешь грибы? Вот. Только отдала букетик. И у меня опять в руках букетик. Да. Бабочки. Бабочки. Бабочки, это что-то уже старый сильно. Ну, этот не буду брать. А тут еще есть. Ну вот, были в понедельник, сегодня четверг. И уже куча старых. Жаль, конечно. Раньше и не получается. Смотрите, какое место. Какое место. Вот. Какие бабочки. Ой, сожрала все. Вот так.
Фу. И смотрите, как красиво. Как красиво. Вот, смотрите. Целые. Ой, комары. Ой, комары. Ой, комари. Що там є ще? Два рази. Ну, з нею два рази. Красавчик. Так, от нас.